Question and answer session at the residency of Professor Anil Kumar in Puttaparthi. With us today are 10 Russian-speaking devotees from different locations in Moscow, from Siberia, even someone from Kazakhstan who now lives in Russia, and other places in Russia. Their translator Katrina is here also from Russia, sitting next to the right of Professor Anil Kumar. She's also a long-time devotee and has translated before for Professor Anil Kumar. So let's start with the questions, and Katrina can introduce the person, maybe saying where they're from or ask them a few questions about themselves, and then their question can come forward. Thank you. Можно начать с вопросов, соответственно, и тут каждый человек представится, назовет откуда он и свое имя, откуда он. Ну, меня зовут Сергей Корчагин, я из Воронежа, Россия. И, во-первых, хочу сказать огромное спасибо доктору Кумару за то, что спустя уже много лет, а я крайний раз встречался с ним 15 лет назад, был на встрече, по-прежнему у нас есть возможность погрузиться в рассказы о с вами, в его учение, в его энергию, и все это благодаря вот возможности, которую нам дают. So his name is Sergei, he's from Voronezh in Russia, and the last time he saw you was 15 years ago, and he's really thankful to you that we still have this opportunity to meet and to listen about Swami's Leelas, about his teachings, about your life with him, and we still get this opportunity. С вами, ну, мы понимаем, с вами воплощение божественности на земле. Это грандиозно, это огромная энергия, это огромные знания, это все. So we all know that Swami is incarnation of God on Earth, and it's unspeakable energies. It's a grand energy. He's omnipresent. Но для многих из нас Свами еще и очень близкий человек. Он родной, как отец, там, не знаю, мать, брат. Это что-то очень такое личное и очень, ну, как близкое, по другому слову не могу. And so for all of us, Swami is also very intimate to each of us. It's like father, like brother, like mother. We have this very intimate relationship with him. Вот мне довелось видеть Свами строгого и Свами очень веселого. Я слышал, ну, как бы его шутки. У меня теперь вопрос или просьба к Анилу Кумару рассказать, вот поделиться вот этими его личными историями, когда Свами был очень близкий, вот простой, шутки его, его уроки какие-то, которые он преподносит своим преданным. Mm-hmm. Вот хотелось бы об этом немножко услышать. So he said that he saw Swami when he was so like angry, and then when he was joking, in a very good mood, would like to hear maybe your experience, your personal experience with Swami, maybe his jokes, his lessons, so we can derive from your example, from example of you and Swami together, maybe not for like public discourses, but very intimate things that you can share. Как вот он, ну, кстати, не гневный, а именно строгий. Uh-huh. Такой, да. И, конечно, вот как он преподносит преданным уроки через шутки, через юмор, so как он нас учит правильно себя жить. So how he show us lessons through maybe jokes, sometimes being strict with us. So how he gives us his lessons to overcome, to go through it. Sayadam. Good morning to everybody. Всем доброе утро. So glad to have met you. Очень рад, что вы пришли. Earlier, I met many, many groups from Russia. Раньше я встречался с группами из России много раз.
And this group is going to be fortunate because the talk today, the conversation today is going to be published in YouTube and website so that everybody can enjoy and receive the benefit out of it. То есть сегодняшняя встреча, мы ждем счастливчики, потому что эта встреча будет опубликована на YouTube, и все, все, кто здесь находится, и те, кто здесь не находится, смогут посмотреть для какие-то уроки для себя. The question put by him is so big, so elaborate. То есть это вопрос, который задал Сергей, это настолько огромный, настолько такой граненый вопрос, детальный. It may be very difficult to answer even in full session. Будет сложно ответить полностью на этот вопрос даже за наш весь сатсанг. But anyway. Но в любом случае. Part of it. Частично. I will deal that. То есть мы поговорим об этом частично сегодня. First of all, let me make it clear that he decides who should come to him. Да, в первую очередь я хочу вам сразу сказать, что это он решает, кто сюда приезжает. Это, ну, в смысле, с вами, решает, кому сюда приехать. We have not come all by ourselves. Мы не сами сюда приехали, не по своему желанию. In other words, we are all chosen children of God. Другими словами, мы все избранные дети Бога здесь. Let me congratulate and appreciate you. Поэтому поздравляю вас и ценю в вас эту уникальность. You need to be complimented for another reason, because you are here at a time when Swami is not physically available. И еще один комплимент для всех нас, что мы продолжаем здесь находиться, даже несмотря на то, что с вами не находится в своей физической форме здесь сейчас. Earlier, people used to come for his physical appearance or darshan. Раньше люди приезжали в основном для того, чтобы увидеть его в форме, получить его даршан, его физическое в теле. They had some expectations of an interview or Swami receiving their letters. У них были ожидания, что Свами пригласит их на интервью, возьмет их письма. So they wanted some direct experience. Они хотели получить прямой опыт общения с своей папой. But a text, sacred texts like Upanishads, Bhagavad Gita, they all say that indirect experiences are more powerful than direct experience. Бхагавад Гита, Упанишады, эти все священные тексты говорят о том, что непрямой опыт намного мощнее, чем прямой опыт. Да, он отличается. Because direct experience is conditioned to a space and time. Потому что прямой опыт, здесь должно быть место и время, да, чтобы случился прямой опыт, ограничено местом и временем. Whereas indirect experience is available 24/7. А непрямой опыт доступен нам 24 часа, 7 дней в неделю, где бы мы ни находились. In other words, you have such a faith that Swami is here. He may not be here, but He may not be here physically, but he is here spiritually. For your conviction, I bow down in all appreciation. То есть у нас есть убеждение, вера в том, что он здесь находится, несмотря что, на то, что он не в физической форме. И поэтому я прям кланяюсь вашей вот этой вере и убежденности в это. Я ценю это очень. This is true devotion. И это вот истинное поклонение. I know many who collected some sand from Prashantavayam. The Swami walked on that. They bundled it and took back home. Я знаю многих людей, которые собирали песок с Прашанти-Нилаяма, по которому ходил с вами, и забирали с собой этот песок домой, в свои страны. I also know some
who could have some hair, put it there at the altar and daily worship. Я знаю тех, у которых даже волосы, если баба, они положили себе на алтарь и каждый день поклоняются. But we here today cannot think of such experiences. Но сегодня мы уже не можем получить такого опыт такого качества, как вот физическое. In other words, those direct experiences are first step, are preliminary. То есть непосредственный опыт общения с Бхагаваном в теле – это самый первый шаг, это предварительный шаг на нашем пути. Now you are at a higher level. Сейчас мы находимся на более высоком уровне уже. How? Каким образом? Your trip from Russia to this place is an experience. Наша поездка из России сюда – это уже опыт. To see different places here and to participate in bhajans is an experience. То есть мы встречаем здесь разных людей, мы участвуем в бхаджанах – это уже опыт. And as we are here, we recollect the past experiences. Находясь здесь, мы постоянно вспоминаем о своих прошлых опытах, полученных здесь. В памяти их возрождаем. God is everywhere. Бог находится повсюду. Just like the electricity everywhere. Так же, как и электричество находится повсюду, везде, во всем. But that electricity has got a generator or a central place. Да, но у этого электричества есть определенное место, где оно собирается, это так, как генератор, например. Like this, the cosmic energy, the universal energy, has got a center by name Puttaparthi. Puttaparthi является центром космической энергии, энергии всего мироздания. Здесь генератор находится. It does not mean there is no electricity outside. Это не означает, что этого электричества нет снаружи, за пределами Puttaparthi, этой энергии. It does not mean that Swami is not everywhere. То есть это не означает, что Swami не везде, что Он только здесь. It does not mean that Swami is here only. И также это не означает, что Swami только здесь находится. Therefore, let's take for example, we visit Bethlehem. Bethlehem, the birthplace of Jesus Christ. Например, едем в Вифлеем, то есть место, где родился Иисус. That does not mean. Это не означает. That Christ is only there. Но это не означает, что Иисус только в Вифлееме. It was an important place associated with his life. Да, это важное место, с которым мы ассоциируем жизнь Иисуса. Similarly, Mecca is a sacred place for Muslims. Также Мекка является священным местом для паломников мусульман. But Allah is everywhere. Но Аллах находится также во всем и везде. Similarly, Gaya is an important place for Buddhists. Также Гая – это важное место паломничества для буддистов. But Buddhist philosophy teachings are spread all over the world. Да, но учение, буддийское учение распространено по всему миру. Like this, there will be center of attraction, center of gravity, where people group. То есть у каждой, получается, веры есть свой центр притяжения, центр куда стекаются все группы, паломники и последователи.